Всем привет! Столкнулся вот с такой проблемой. Шумит котел, как трактор. Позвонил газовщикам, отправил им видео, рассказал, что это такое. Они мне сказали, что это накрывается насос циркуляционный. Вот. И что такой насос у них стоит 11 500. Либо покупайте сами, мы приедем, заменим. Соответственно, еще за работу сколько-то надо будет заплатить. Наверное, 1002 и выше. Не знаю, я не спросил. Вот. Начал смотреть просторы интернета. YouTube наш любимый. И благодаря Техник ТВ, вроде бы канал у него, вот он меняет там такую же проблему, устраняет. То есть подходит насос наш российский. Я его купил за 3500 рублей. То есть это наш Вихрь 32-6. Вот. Говорит, что он подходит. Сейчас мы будем это пробовать. Я думаю, подойдет. Шумит, как он говорит. Это я с Ютуба. Я не мастер, фломастер. Говорит, что, вот это разбалтывается крыльчатка. Там подшипники, что ли. И начинается шум. Сейчас будем откручивать. Кстати, я купил его вот так вот. Он был прикручен. Не обращайте на это внимания. Вот это откручиваем. Вот так вот. И вот так вот будет ставиться, в общем. Вот. Такие дела. Для начала откручиваем, получается, вот эти штучки. Для начала, конечно, нам надо все это дело выключить. Отключаем. Так. Сейчас он вырубится. Выключаем котел. Так. Откручиваем нижние. Для этого, я думаю, надо будет нам перекрыть всю воду. Я думаю, центральную перекрою, чтобы, когда будем откручивать насос, вода польется. Вообще его надо как-то слить. Наверное, здесь у нас есть слив где-то. Но это мы потом сейчас разберемся. Посмотрим. Вот он, сам насос. Его откручиваем. Вот здесь вот 4 болта. И с той стороны. Модель Electrolux у меня вот такая вот. Видно, не видно. GCB 11 Basic XFI. Так вот. Приступаем. Откручиваем. Да, из питания надо будет выключить, все, не забываем. Погнали. Получается, открутил 4 болта. Откручиваем потихоньку, потому что в системе вода в насосе. То есть я чуть-чуть низ расслабил. И потихонечку вода сливалась. Я подложил. Потом, получается, у нас идет питание к насосу. Я так понимаю, надо открутить вот эту вот будет крышку. И отсоединить проводки. То есть, продолжаем. Вот. Вот так вот все выглядит. Пока вроде такой же насос. Будем сверять сейчас на полу. Посмотрим. Открутили крышку. И питание у нас подходит. 3 проводка, земля, минус-плюс, да, получается. Запоминаем. Что-то у меня не фокусируется. Запоминаем, где провода. Откручиваем. И все, потом будем подключать также, только новый насос Вихрь. Погнали дальше. Разобрали все. Проводки отсоединили, питание. Здесь, смотрите, капает. Обязательно что-нибудь подложить.
Ну и погнали. Вот он. Насос старый, насос новый. 3500 покупал, на Озоне заказывал. У меня там еще скидка была за 3000, он мне обошелся. Этот на сайтах в интернете 9, 10, 11, 12, 13. Вот. На вид вроде все одинаковое. Посмотрим, как он будет работать. Вот так вот. Ну, пробуем менять. Вот и поставили насосик такого. Сейчас будем проверять. Надеюсь, что я все сделал правильно, нигде не накосячил. И что все это дело заработает. Закрутили 4 болта вроде, проводку подсоединили вот в этом моменте. Да, и будьте внимательны, когда будете сливать воду, чтобы она не затекала вот сюда вот. А здесь у нас получается дырка. И, ну, получается, вот сюда она может залиться вода. У меня что-то чуть-чуть здесь водичка была, но, надеюсь, не прошло внутрь. Хотя следил, но все равно не уследил, получается. Че, погнали дальше. Сейчас посмотрим, как он работает или не работает. Вот первое включение. Получается ошибка Е4. Но это, я так понимаю, надо подкачать сюда водички. Давление что нет. 0,00 бар. Вот это, да, у нас штука получается. Откручиваем. И вода должна пойти. Ждем, когда он наберет. 0,4. Ну, пошло, в общем. Ждем. Набираем. Сколько мы баров качаем-то водички-то? 1,5 у меня. У меня всегда 1,7 стоит. Вот. Так. Давление нормально. Что, включаем, что ли? Надеюсь, все будет good. Сейчас. Так, что-то зашумело, заурчало. Страшно, ё-моё. Так, в батареях вода заурчала. Что-то я, походу, перекачал 2 бара у меня там. Не знаю, плохо это или хорошо. Так, ну вроде пока все работает. Нигде ничего не течет. Давайте я через 5 минут видео включу, посмотрим, что у нас получится, как он будет дальше себя вести. Пока тишина. Ну вот прошло уже минут 5, 10 может даже. Все работает, все супер. Надеюсь, это будет надолго. Тишина, наконец-то, ура. Я это сделал. Каждому теперь выбирать самому, конечно, либо Вихрь за 3,5, либо Электролюкс за 9, 10, 11, 12. Кто как найдет. Ну и Вихрь, кстати, можно дешевле найти. Кстати, вот он мне 3000 обошелся. Я думаю, может, если полазить где-то в просторах интернета, можно и дешевле найти. Он есть разный, но сюда именно вот этот вот нужен 32,6 по мощности. Ну, именно для этого котла. Не знаю, как это определяется. Это я вот тоже в ютубе увидел. На самом деле, вот помог мне это видео Техник ТВ. А так я уже хотел покупать Электролюкс. Так что газовщикам особо не верьте. Сначала проверьте все сами, что и как. Ну все, всем пока.
Надеюсь, было все понятно. Подписывайтесь на мой канал. Лайки, дизлайки. Все, пока. Спасибо всем. Спасибо мне.